Так, друзья, Toyota Corolla E210, был скрип при складывании и раскладывании зеркал. Сейчас он ушел, вот складываю. Звука нет. Раскладываю. В итоге какая история? То есть приехал к официальному дилеру, пожаловался на такие звуки. Поменяли по гарантии вот эти элементы в двух местах. Сказали, что надо их разбирать, смазывать, короче, плюнули и поменяли по гарантии 2 штуки. Ну, теперь все классно. Видите, не скрипит.